sorrow. So in this is a transformation of John Stone's very famous poem, A Benediction for Winning More. And in English translation, it has a title which coincides with Don's title, but I changed it. A bit changed it. I put sorrow instead of mourn. It's a love poem, a strange love poem about my Moscow experience 60 years ago. The lady is still alive. She's a bit older than myself. She's 82 already. She has a son who is not my son, who is a famous Byzantologist, specialist in, and his Greek is better than his Russian. A very well-known person in Moscow, especially ecclesiastical circles. So he is already also around 50 years old. So, and I see them from time to time, but rather rarely. So, but this is about the experience 60 years, around 60 years ago. Комната поутру пылью полнилась и жасмином, от мутной воды канала, отделенная арками рама, тополя длинный ромб под воротню прохожих спины в себя помещала, подобно кинокраму, или твою накидку, забытая ныне мода оттепели. Припозднишься, дождаться тебя нет мочи, как могли расставались едва не 4 года, честно сказать, с первой же нашей встречи. Не кристаллом паруса ждущим, скорее сродни астроному, высокогорной ночью прильнувшему к окуляру, я наблюдал желтоватую закорченную стену дома, и через сотни лет очертания тонкой фигуры. Я дворы снесены, остался канал до улиц телескопы. Проездом на вокзал по пути с вокзала вижу здесь даже умерших, а вот тебя не осталось. Нет особой надежды, чтоб тень твоя просквозила, нет и желания. Разве забывший биться кровью вспухнет аорта и тут же спалет напряжение. Медленные планеты расходятся по орбитам, только прилив обозначит мгновенное притяжение. Ритор сказал бы, спасают анжелманы, стихотворенье закон, пустоту в цезуре на ритм, отходит строку от строк, от строфы строфу, но синтаксис бедный, явиться, срастить.